городского телевидения, программа «Крупным планом», и я, ее ведущая Лиана Кириллова. Здравствуйте. Когда человек появляется на свет, то полноправным гражданином своей страны он становится после получения свидетельства о рождении в отделе ЗАГС своего города. Да, и если браки рождаются на небесах, то официальными отношения двух любящих людей становятся после записи акта регистрации. В общем, мимо ЗАГСа в своей жизни не проходит ни один человек. И гость нашего сегодняшнего эфира – начальник отдела ЗАГС города Сибай Айгуль Оксановна Бухарбаева. Здравствуйте, Айгуль Оксановна. Здравствуйте, Лиана. Добрый вечер, дорогие телезрители. Мы работаем в прямом эфире по телефонам студии 5 14 94 5 14 95. Вы можете позвонить и задать ваши вопросы в течение ближайших 30 минут. Ну а мы начинаем наш диалог. Айгуль Оксановна, в последние годы у молодежи сложилось убеждение, что не обязательно официально регистрировать свой союз, да, что можно просто совместно проживать, при этом ни у кого нет никаких обязательств, и в случае, если там не сошлись характерами, можно быстро разойтись без каких-то особых проволочек. А вот такая позиция как-то отразилась на вашей службе, и действительно ли меньше стало количество зарегистрированных браков? Да, действительно, если брать статистику последних 10 лет, то она становится чуть меньше. Вот, наверное, до 2010 года где-то около 600 с хвостиком браков регистрировалось в нашем отделе ЗАГС. За год. Да, самый бум пришелся на 2011 год. Это было 813 регистраций браков. И уже с 2012 года действительно идет уменьшение. И в среднем в год около 80-90 браков становится меньше. Но я не думаю, что это потому, что не захотели как-то, да, регистрировать свои отношения, чтобы избежать каких-то обязательств. Я думаю, что это в первую очередь связано с тем, что сейчас вот, просто некому жениться. Это сейчас у нас 18-20-летние, да, это был спад, приходится на 98-е, 97-е, 99-е годы, да, то есть пока нет этой молодежи. И бум будет действительно, я думаю, не то что думаю, я уверен, что лет через 10, когда вот материнский капитал, дети 2007 года достигнут этого возраста. Ну а для чего вообще нужна государственная регистрация брака, какие преимущества она дает? Ну, во-первых, конечно же, вот об этом буквально мы говорили вчера в гимназии с учениками 10 школы, 10 класса. И именно вот они, ученики, говорили о том, что все-таки это уверенность супругов друг в друге, это уверенность детей, что у них есть законные родители, которые являются друг другу мужем и женой. Ну, как без брака, Лиана? Вы живете в законном браке, я живу в законном браке, да, то есть это... так принято. Да, это и гарант стабильности государства, если да, да, семья – это ячейка общества, и я считаю, что так было, так есть, и все-таки так будет. Так и должно быть. Айгуль Оксановна, вы уже затронули по тему мероприятия, которое прошло в гимназии на днях. Наша съемочная группа также там побывала, и уже в начале эфира вашему вниманию мы хотели бы предложить сюжет с этого мероприятия. Совместное проживание без регистрации брака – явление уже вполне обычное в нашей стране. Все меньше мужчин и женщин желают идти в ЗАГС за штампом в паспорте. По данным Росстата, практически половина современных российских пар живут без регистрации брачного союза. Гражданский брак за и против этой теме посвящено немало дискуссий. Кто-то считает, что двум любящим людям вовсе не обязательно играть свадьбу ради того, чтобы быть счастливыми. Другие твердо уверены, что отсутствие штампа – это всего лишь попытка избежать ответственности за партнера. Так и старшеклассники гимназии разделились во мнениях. Одна сторона приводила аргументы и факты в защиту совместного проживания без брака. Другая, наоборот, отстаивала свою точку зрения в пользу официально зарегистрированных отношений. Практика проведения дебатов среди школьников Сибая появилась сравнительно недавно. Инициаторы данного новшества считают, что современная среда школы должна готовить учащихся к успешной адаптации в обществе, формировать умение выбирать и обосновывать свой выбор, самостоятельно принимать решения. А дебаты как средство формирования личной позиции школьников способствуют реализации этих задач. Мнения бывают у школьников разное, и оно должно быть, наверное, разное, потому что так живет наше общество. Кто-то у нас склоняется к тому, чтобы жить в гражданском браке, кто-то не в гражданском браке. Это наше видение. Диктовать детям мы не можем, но нам бы очень хотелось, чтобы у них в голове какая-то вот здравая мысль,
она все-таки проходила. Семья, она должна быть семьей. И особенно тогда, когда в семье рождается ребенок, чтобы ребенок, уже родившись в семье, он знал, у него есть папа и мама, и чтобы он дорожил своей. Это моя семья, и идя по улице, вот идет ребенок по улице, чтобы у него с правой стороны стоял папа, а с левой стороны обязательно была мама. И ребенок за две руки держался, и за папу, и за маму. Вот такие начинания мы обязательно хотим вложить в наших детей. Участники дебатов приводили много весомых аргументов. Присутствующие с интересом слушали мнения каждой из сторон. В конце эксперты подвели итог. Вывод, который был сделан общими усилиями: незарегистрированные отношения таят в себе массу негативных моментов, как для женщин, так и для мужчин. И, пожалуй, главный из них – это отсутствие стабильности в отношениях. Стоит отметить, что тема семейных отношений организаторами была поднята не случайно. Сегодня, когда растет количество разводов, развитие института семьи требует особого внимания. Айгуль Оксановна, ну мы только что посмотрели сюжет, а в связи с этим хочется задать вопрос. Вообще в плане популяризации семьи, семейных ценностей, да, домашнего очага, какие мероприятия еще по вашей линии проводятся в городе? Ну, традиционными уже с 2011 года у нас стали чествования 100-го, 500-го, 1000-го ребенка, зарегистрированного в отделе ЗАГС города Сибай. И 1000-й ребенок у нас на городском уровне проходит с участием главы администрации, либо заместителей главы администрации, с предоставлением подарка хорошего, с приглашением коллег, молодых родителей, родственников. Вот. В общем, очень хорошее такое мероприятие. К сожалению, в 2016 году мы не дотянули до 1000-го ребенка, нам буквально не хватило 12 детей. И очень надеемся, что в этом году мы не пропустим этот праздник. Побьем все рекорды. Да, очень надеемся. Ну и, конечно же, президент Республики Башкортостан Муртаза Рахимов в свое время издал указ о чествовании юбиляров супружеской жизни, проживших в браке 50, 60, 70 и 75 лет. И этих юбиляров ежегодно мы чествуем. Что хочется сказать, что в прошлом году впервые, и пока это единственные семья были, которые прожили 70 лет, была у нас такая пара. Представляете, сколько им лет на самом деле, да? За 90. Вот. А то, что 50-60-летние юбиляры ежегодно, около 30-35 пар у нас чествуем мы этому очень рады. И хочу сказать, что продолжается прием заявлений от тех юбиляров, которые в этом году празднуют 50, 60, 70 и 75 лет совместной жизни. Приглашаем. Айгуль Оксановна, ну через вас проходят, наверное, все молодожены, которые только подают заявление в ЗАГС. И вот на ваш взгляд, вы же все равно общаетесь, видите, что побуждает молодых людей зарегистрировать именно свои отношения. То есть это все-таки прям настоящая любовь, это желание стать самостоятельными, да, создать семью, или, может быть, у кого-то какие-то меркантильные соображения? Ну, будучи самой глубоко замужней женщиной, да, и вышедшей замуж по любви, конечно же, хочется верить, что всеми ими побуждает чувство любовь. Но как можно привести человека в ЗАГС, если вы его не любите? Да? Конечно же, большинство из них, они любят друг друга искренне, и это видно по ним. Ну, не пойдешь ты под венец с человеком, которого ты не любишь, так ведь? Хочется в это верить, и, как сказал вначале, так будет, так было и так и есть. Вот. Но, конечно же, есть пары, которые регистрируют свои отношения после того, как понимают, что у них скоро появится ребенок, но таких, к счастью, меньше. Поэтому, конечно же, любовь. На первом месте любовь, это уважение друг к другу, это какая-то вот обязанность друг перед другом и желание быть вместе с этим человеком. Ну а что касается разводов, то есть вот как часто они, наверное, случаются, да, статистику можете тоже привести? И вот в этом случае вы тоже наверняка с ними какую-то работу проводите, да, профилактическую, что, может быть, там попытаться предотвратить распад семьи? Ну, к сожалению, к нам приходит ведь расторгать брак уже после того, как он уже прекращен в суде. То есть мы уже окончательный итог подводим этой семье, как говорится. Поэтому провести беседу мы не успеваем, мы просто можем спросить, какова была причина, и на этот вопрос далеко не каждый ответит. Большинство говорят, ну мы оба виноваты. Вот. А конкретно такой причины нам тоже никто не говорит. Но, конечно же, статистика есть. К сожалению, в среднем 50% вот за год зарегистрированных, они как бы и разводятся. И она вот действительно меняется, вот сколько поженились, вот 50 примерно плюс-минус, они и разводятся.
Ну, так, как-то так. Ну, а вот вы уже с высоты своего опыта, так скажем, как считаете, вот почему все-таки браки распадаются? То есть неготовность молодых людей к браку, какие-то там бытовые проблемы или морально там не созрели, вот как считаете? Все вместе, Лиана, да. И, конечно же, это и безработица. Я уже об этом писала в средствах массовой информации. Это и нежелание понять друг друга, это какое-то неуважение к близким твоим родственникам, да, то есть очень часто бывают даже такие ситуации, когда молодые приходят, подают заявление, а оказывается, что родители не всегда за этот брак, и они прям к нам приходят и говорят: мы знаем, что они вас подали, неужели вы этого допустите, мы этого не хотим. И вы же сама мать, как вы так можете, говорят мне. Но, к сожалению, поскольку им исполнилось по 18 лет, ни у кого они разрешения не спрашивают. То есть вот каким-то образом все равно надо прислушиваться, наверное, и к родителям, и найти этот компромисс, постараться понять друг друга, принять, потому что ваш сын выбрал эту девушку, он будет с ней жить, и как-то надо с этим смириться, помочь и молодому человеку, и девушке, и всем ее родным и близким. Ну, наверное, сами молодожены должны понимать, что брак — это не всегда только райская жизнь, да, что букетно-конфетный период рано или поздно заканчивается, и все-таки семья — это в первую очередь та же работа, и над созданием вот крепкого института семьи должен трудиться каждый из ее членов. Конечно. Айгуль Оксана, а вот на сегодняшний день для того, чтобы пожениться, какие документы необходимы для подачи заявления, и в какие дни вы принимаете заявление? Ну, отдел ЗАГС у нас работает со вторника по субботу, выходные у нас понедельник и воскресенье. Все дни у нас независимо от Регистрации. Да, от регистрации брака, есть она, нет. Мы работаем с посетителями. Единственный у нас последний четверг месяца — это санитарный день. Поэтому во все дни мы принимаем заявление. Для этого необходимы документы, удостоверяющие личность. Это паспорт, либо паспорт наш, российского гражданина, либо иностранного гражданина. И если до этого один из будущих супругов состоял в браке, то есть это должен быть документ, подтверждающий прекращение предыдущего брака. Либо это свидетельство о расторжении брака, либо это свидетельство о смерти супруга. А сколько стоит сегодня регистрация брака и как долго приходится ждать после подачи заявления? Государственная пошлина за государственную регистрацию брака составляет 350 рублей, а заявление подается за месяц. Ну, так, если говорить точно, 33 дня минимум. А до этого забыла ответить на вопрос о предварительной заявке, хочу сказать. То есть если сейчас молодожены у нас выбирают летний месяц, то есть до конца года они могут определить себе день, время и подать предварительную заявку в электронном виде. Это через наш сайт, через электронную почту. Через сайт отдела ЗАГС? Да, Государственного комитета Республики Башкортостан по делам юстиции. То есть получается, что все-таки у молодожен есть право выбора, да, на какую дату поставить свое торжество, а не так, что пришли, вот у нас в такое-то время свободно, тогда и приходите. Да, есть, конечно, есть право выбора. Единственное, что если они пишут на этот день, если занято время, то мы им сообщаем также в письменном виде, что вот свободное время и дни вот в такое-такое-то, и вы должны определиться. А по каким причинам сегодня можно брак ускорить? То есть вот вы сказали 33 дня, да, а вот по каким причинам срок может сократиться? Это определено законодательством, нашим законом об актах гражданского состояния. Сокращение месячного срока ожидания в связи с беременностью невесты или же наличием общего ребенка. То есть если есть ребенок общий, то мы сокращаем. А вот по вашему опыту, на какое время приходится свадебный бум? Самый большой бум у нас пришелся на 11-11-11. Это у нас было 17 браков. Я попала с мужем в эту статистику. Да. Из 17 браков, кстати, развелись 4 пары. Вот, то есть эта цифра магическая этим 4 парам не помогла. Но а в этом году вот у нас сейчас бум, уже 10 заявок подали на 7 июля 2017 года. Оказывается, 07-07-2017. Причем это пятница, и обычно у нас по пятницу уже башкирские свадьбы бывают. У нас даже 2 русские пары туда успели вклиниться, как говорится. А вот 8 июля, субботу, в день любви, семьи и верности, у нас подали заявку всего 3 пары. Так что, дорогие молодожены, родители, добро пожаловать. Пожалуйста, 8 июля мы вас ждем. Да, вот тоже очень замечательная дата. Айгуль Оксана, касаясь как раз и летнего периода, в последнее время очень модными стали выездные регистрации брака, да, и не всегда регистрацию проводит именно сотрудник отдела ЗАГС, да, там есть свои ведущие. Вот считаются ли такие регистрации официальными? Ну, что касается нашего СИБА, я сначала отвечу, выездной регистрации. Мы действительно не выезжаем на выездные регистрации, потому что у нас есть свой зал, и
на них участвует тамада, которая как бы изображает нас. В принципе, конечно же, он не является действительным, потому что предварительно молодожены забирают, регистрируются у нас быстренько, прибежали с утра, расписались, забрали документы, то, что положено нам им предоставить, и дальше уже все без нас. Ну, честно говоря, ну как бы цирк получается небольшой. Вот. Ну а в больших городах, таких как Уфа, где недостаточно места и времени, там заключаются договора между учреждениями культуры только и Государственным комитетом Республики Башкортостан на выездные регистрации. И уже там все официально, там сотрудник ЗАГСа выезжает, все как положено. Но, соответственно, это имеет свою определенную стоимость, которую уже оплачивают молодожены дополнительно. Это уже услуги самого учреждения культуры. Вот таким образом. Понятно. А какие вообще за последние года свадьбы вам наиболее всего запомнились? Может быть, были какие-то яркие, потому что сейчас кто-то там и костюмированное шоу целое делает, да? Там какие-то необычные образы придумывают. Вот кого можете отметить, вспомнить? Ну, как таковых вот больно-то уже и не вспомнишь. Просто запоминается уже не то, что не как они одеты, а как они ведут себя. И одним из самых, это еще было до нашего ремонта, это получается, наверное, 13-й год, семья Айнура Мансурова и Эльвира. Там Айнур Мансуров — это у нас известный эстрадный певец, Эльвира — красавица у нас башкирская. И гости были из числа вот башкирских звезд. И человек был 80, наверное. Мы так все волновались из-за этого нашего ремонта. А они вот зашли всей этой толпой. И так же дружно все ушли, они даже никто не заметил, никто не упрекнул. Вот действительно мы смотрели на них и любовались, люди были заняты любовью. Позитивом. Да, позитивом. И вот настолько это было для нас приятно. Ну и, конечно же, мне запомнились пары Горьковых, это Евгений и Ксения, и Хайбулиных Тимур и Альбина. Вот такие вот очень положительные, очень воспитанные, правильная молодежь, вот такая вот. Ну и дай бог, что в ваш отдел ЗАГСа они придут только там на празднование, чествование своей, там, допустим, не пущу, по другим поводам не пущу. Можете даже не обращаться. Да. Агуля Оксановна, вообще у нас в Сибае возможно зарегистрировать брак с иностранцем? Какие нужны для этого документы? И вообще, сталкивались ли вы уже с такими случаями в Сибае? Да, конечно же. Это каждый человек имеет право зарегистрировать свой брак, иностранцы в том числе. Единственная сложность для них — это необходимую справку предоставить о брачной правоспособности. То есть этот человек, допустим, этот гражданин является гражданином Азербайджанской республики, и он должен предоставить справку оттуда, что он не состоит там в браке. Это, в принципе, оказывается в некоторых случаях очень сложно. Вот. Браки, конечно, у нас и египтянин женился, и англичанин, и немец, в общем. География уже широкая. Да. Это вот основное, то есть как многоженство, да? У нас ведь тоже нельзя, должен быть прекращен брак, да, либо его не должно быть. Вот. И, конечно же, паспорт иностранного гражданина именно с переводом нотариальным. Вот. Ну и все. В принципе, все. Вот самое главное — это справка о том, что он не состоит в браке у себя на родине. А если брак заключен за рубежом, считается ли он действительно в России? Потому что я знаю, что вот у меня одногруппница, да, они там тоже на Кипре проводили свадьбу, у них вот и свидетельство о регистрации брака было выдано каким-то там международным комитетом, не знаю точно. Вот считается ли действительно в России или нужно что-то дополнительно? Нет, его нужно перевести, во-первых, нотариально, и если необходимо, но я всем вот тоже своим знакомым, у кого брак зарегистрирован в иностранном государстве, рекомендую на всякий случай проставить апостиль. Ну, это узаканивает, да. В какие-то страны он требуется, в каких-то нет, но лучше поставить, чтобы быть уверенным. Вот. И, конечно же, он считается действительным у нас, но паспорт российский, страничка 14 семейное положение будет пустая. Потому что ни мы не можем поставить штамп, что этот брак был зарегистрирован там, потому что мы ставим штамп только наш, если он зарегистрирован нашим отделом, да. И то же самое там, в этом иностранном государстве, они не поставят штамп на российский паспорт. Вот и все. То есть человек, чтобы доказать, что он женат, будет ходить с документом. Да, с этим документом. Причем у них документы вот имеют вот такие вот простые листы, несколько листов может быть, скрепленные красной ленточкой.
печати. В общем, очень на вид, вот, как обыкновенный договор какой-то у нас, да? Вот. Но надо очень бережно к нему Ну, с относиться. одной стороны, это и есть договор между двумя людьми, что они берут ответственность друг за друга. Совершенно верно. Вот, и готовы там прожить вместе всю жизнь. Гуль Оксана, ну, после вступления в брак многие молодожены начинают задумываться о пополнении семейства. Вот скажите, пожалуйста, за месяц сколько у нас регистрируется рожденных детей? Какая вот статистика? Ну, скажу, за 2 месяца, да, вот за январь-февраль. С начала года. Да, это с начала этого года у нас зарегистрировано 125 детей. Конечно, это по сравнению с 2016 годом меньше. В 2016 году за этот период у нас было зарегистрировано 167 детей. Вот, ну, это вот, говорю, ведь все взаимосвязано. Меньше было браков, соответственно, меньше рождается детей. Это же первенцы все в основном идут. Вот. Ну а если брать 15 и 16 годы, то по количеству мальчиков и девочек, да, вот скажу, в 2015 году из 1046 детей у нас вот 525 мальчиков и 515 девочек, то есть разница всего в 10. А в прошлом году 499 мальчиков, 482 девочки, то есть 17 всего. Ну, а в этом году вот за 2 месяца, конечно, чуть-чуть мальчиков побольше, их было 97, девочек 76 на 21. Ну, в принципе, я не считаю, что это такая большая разница, хотя вот мальчиков, заметьте, все-таки больше рождается. Но главное, чтобы у нас не было войны. Да, потому что есть же такое поверье, Да, что да, если да. рождается больше мальчиков, значит скоро война. Ну, Да. дай бог нас всех эта участь минует. Как чаще всего родители своих детей называют, то есть какие популярные имена сегодня у нас? Ну вот скажу, давайте по 2016 году. Да? Самые популярные имена оказались у нас Арслан, Артем, Данил, Арсен. Женские имена Азалия, Амелия, Самира, Амалия. Ну и необычные, наверное, да? Сразу назвать. Ян, Юсиф, Юрий, Юламан, Яна, Емеля, Язгуль, Юстина. Ну, в принципе, конечно, вот когда читаешь эти имена, понимаешь, что они не такие редкие, просто их редко называют, да? А больше удивляет, когда у нас была ситуация, когда совершенно башкирская семья, ну, не буду говорить это имя, но почти Анастасией назвали свою дочь. То есть, вот, представьте, я Бухарбаева Гуль Оксана, муж у меня Бухарбаев Айнур Минигалимович, а дочка у нас Бухарбаева Анастасия Айнуровна. Вот это нас удивило больше, чем нежели какие-то экзотические необычные имена. Вот и такое бывает. Назвали русским, абсолютно русским, длинным именем свою дочь. Ну, у каждого человека есть, как говорится, право выбора, и кроме того, там, если даже она там вырастет, ей это имя не понравится, да, у нас есть такая, ну, я не знаю, как услуга, что ли, назвать, что можно сменить там и фамилию, и имя, и отчество, да, вот при каких, на каких условиях это все может происходить? Ну, кстати, это как бы не то, что услуга, это такая же государственная регистрация акта, как и рождение, как и заключение брака, то есть их на 7, и перемены имени, сокращенно ее называют, который включает в себя перемену имени, фамилии, отчества. Больше ничего, мы ничего больше не трогаем в актовой записи, ни родителей, ни место рождения, ни дату, а именно вот эти 3 позиции. С 18 лет каждый человек имеет право поменять свои фамилии, имя, отчество. Вот. А для этого что нужно? Паспорт, свидетельство о рождении? Да, ну, сказать надо место, да, регистрации, где может поменять либо по месту прописки жительства, либо по месту рождения. То есть если человек прописан в Сибае, родился в Уфе, а живет в Москве, он там не может. То есть он должен быть либо там, либо здесь. Вот. А нужен паспорт, если это человек не был женат, у него нет детей, паспорт и свидетельство о рождении. Ну а если вот все документы, которые он когда-то получал в ЗАГСе, он должен предоставить. Минимальная государственная пошлина составляет 1600 рублей, то есть вообще пошлина за государственную регистрацию перемены имени составляет 1600, это самая дорогая услуга. И уже каждый документ, который будет меняться, будет стоить 350 рублей. Вот. То есть от 1600 минимум. Ну, что касается регистрации браков, а вот поддерживаете ли вы в нашем ЗАГСе какие-то свадебные традиции? Если да, то какие? И вот за последние годы какие-то вот новые традиции, может быть, появились? Вот государственная регистрация брака в органах ЗАГСа все-таки это торжественный такой акт, государственный. Поэтому и торжественная регистрация включает в первую очередь у нас это подпись молодоженов в записи акта, это обмен кольцами, это поцелуй, это все практически. Нет, ну вот у нас, допустим, многие приезжие удивляются, да, то, что действительно, ну, во-первых, у нас очень красивый дворец бракосочетания, да, я знаю, что из Уфы бывали пары сюда, приезжали, чтобы именно здесь провести регистрацию. Но у нас же еще, вот, допустим, есть традиция там сжигать
зажигать, наоборот, костер, да, там пить чай в юрте. Но мы оставили на сегодняшний день, это, конечно же, поклон родителям, это обряды, можно их называть обрядами, и чаепитие, и, конечно же, медленный танец. Вот. Ничего уже не сжигаем в силу пожарной безопасности. Вот. Поэтому эти вещи, конечно же, остались. Это классика, и она есть, она будет, и мы продолжаем. И тем более, что у нас соседний, вот Кизильский район, они практически все торжественные регистрации проводят у нас, потому что у них нет для этого ни зала, как говорится. Оренбургская область часто, вот Орск, Гай приезжают, и, в общем, и они совершенно другие, кстати, люди. Ну да, свой менталитет, все равно свое воспитание. Агуль Оксановна, но появились ли новшества какие-то в вашей работе, потому что все равно каждый год он несет какие-то изменения, может быть, там и в законодательстве, да, там и еще как-то. Вот по вашей линии. Что можно отметить? Да, очень благодарю за этот вопрос и прямо обращаюсь к телезрителям. Сейчас, ну уже год, в принципе, в отделом ЗАГС сотрудниками производится регистрация желающих граждан на портале госуслуг. Поэтому обращайтесь к нам, для этого нужно с собой иметь паспорт и СНИЛС, пенсионное свидетельство. Вот, и мы вас зарегистрируем на портале госуслуг совершенно бесплатно. Также вот я уже до этого успела сказать, Лен, о предварительной заявке на регистрацию брака, да, что она в электронном виде подается. Ну, лучше позвонить нам по телефону 593-57, и мы вам все объясним, как к нам попасть. И прошу не путать именно с порталом госуслуг. На портале госуслуг отделов ЗАГС нет, мы работаем только по электронной почте пока. Вот. Ну и все, в принципе, по новшествам. Агуль Оксановна, ну, время нашего эфира очень незаметно и быстро подошло к концу. Что бы вы хотели в завершение пожелать молодоженам, которые стоят вот на нелегком пути выбора спутника жизни и создания семьи? На всех встречах я всегда говорю, что перед тем, как сделать выбор, привести свою вторую половину в ЗАГС, вы должны задать себе один единственный вопрос. Готова ли я с этим человеком прожить всю свою жизнь под одной крышей, просыпаться с ним, засыпать с ним, обедать, ходить в гости, в кино и так далее. И если у вас не возникает никакого сомнения о том, что это ваш человек, значит вперед. Если вы сомневаетесь, лучше подумать. Ну, я тебя добавлю, что свадьба — это всего лишь один день, да, и если в сказках все свадьбы заканчивается, то в настоящей жизни, в реальной, да, со свадьбы все только начинается. Поэтому пусть ваши решения всегда будут мудрыми, взвешенными, обоснованными. Дай Бог вам счастья, здоровья, и увидимся в следующий четверг. Я благодарю вас за беседу, Агуль Оксановна. Надеюсь, мы еще увидим вас в нашей студии обязательно. Вот, всего вам доброго и до новых встреч. До свидания.